Всем привет, ребята! Сегодня я буду играть в 99 ночей в лесу. И сегодня со мной играет Полина. И это моя сестра, если что. Мы играем в 99 ночей в лесу. Ставь лайк, подписывайтесь на канал, а мы начинаем. Так, у нас уже 3-й уровень. Да, 3-й уровень. Почему? Я кролика убиваю. Чё? Я кролика убиваю. Окей. Что ты выпала? Ты лучше вот этих собак убивай. Кроличья лапка. Чё? Кроличья лапка мне выпала. Ну ладно. Можно мне? положу. Можно мне? О, спасибо. Волка добывать. Сундучок. О, я к тебе. Я буду добывать дерево, чтобы сделать карту, потом, чтобы, О. Так. Ой. Открываю сундучок. О, ливарьер. У меня выпал ливарьер. Я не знаю, как это называется. Все, у меня теперь есть пушка. Чё? Шнуроволка с первого раза. Я шнуроволка с первого раза. О, информация. Сегодня ты можешь торговцу продать. Сейчас я продам. Так, окей, добываем. Хороший мешок вам и шнуроволку на Окей. шнуроволк. Копью. О, мне уже хватает на эту. О, все. Короче, ресурсы собирать. Я на карту. Все, я взял. Блин, мне похуй. Так. Все, у меня теперь карта есть. Так, мы уже 2 сундука. Так, давай собирай деревья, чтоб это. О, снежный биом. Пошли в снежный биом. Чё? Я ресурсы пойду. Окей. Я в этот. О, смотри. Ой-ой-ой-ой. Ой-ой. Так, окей. Ливарьером тебя убью. Да блин, как они это делают? Подожди. Так, достали уже кицуна или это что? Это такое у меня? Я сейчас примру, я сейчас умру. Там есть хороший мешок. Так. Так, берем ливарьер или как там? Так, вот он. Убиваем. Так, окей. Убиваем. Так, копьёшку. О, сундук. Отлично. Еще раз. Я чуть не умерла. Смотри, что я нашла. Это шо? Я голодная. Меня волк встретил. Так, копьюшка. Если ты... Если волки прибивают. Где ты? Я тебя спасу. Где Не ты? надо, я уже прибила. А где еда? Мне надо еда, я сейчас умру. Я сейчас принесу. Сейчас. Принесу. Я зайцев прибиваю. О, кроличья лапка вышла. Молодец. Лапка, я уже ее давно продала. Так. Надеюсь, сегодня придет, я уже ем. Так, история какая-то сейчас будет. Итак. Где-то глубоко в лесу. Боже, мне так нравится это. Иди и выбери это. Окей. Окей. Я пойду приручать животных, потому что я уже голодна. Ой. Я, короче, погнала еще что-то. О, я вижу. У меня тоже есть фонарик. С самого начала игры у меня есть фонарик. О, у нас куча еды. Это я принесла.
Сегодня свидание. Блин, тут Всё. уже помогти. Так, а ты там и главное не попадись к этому, к лосю. Или как его там? Олень. Шкура альфа-волка. Так, я взял... Так, я сундук нашла. Я уже вижу, что там попадется. Там мне попадется Я взяла. Смотри, что мне попалось вообще. Бандаж. Если если ты умрешь, я тебя спасу. У меня шкура альфа-волка. Так, окей, у меня хороший мешок. Окей. Так, шкуру альфа-волканика. О, я еще один сундук нашла. Можешь мою шкуру волка не брать? Окей, не возьму. О, я кожаный корпус нашла. Все. Теперь я прокачана на 150 миллиардов %. А я сундучок нашла. О, замок. Замок. О, боже, смотри, какой сундук я нашла. Чё? Боже, открываю. А вдруг там пистолет выпадет какой-то классный вообще. Я к тебе хочу, тебя. А, это... Смотри, что мне выпало вообще. Смотри, что мне выпало вообще. Бери быстрее. И это все? Я думала, что это для защиты будет вообще. Ну вот. Какой-то карнавал сейчас будет. Иди сюда, Полин. Полин, иди сюда. Иди сюда. Иди сюда. Сейчас. По карте посмотри. Я иду. Иду. Иди. Иду. Где-то. Ребенка. Где-то. Вон ты. У меня тоже, смотри, что есть. У меня тоже самое только. Так, окей, приготовь топоры. Вот здесь сейчас будут Сейчас будем сражаться. А у тебя открывается? Подожди, сейчас будем сражаться. Я голодная. Прибей волков. Это мало. Ой-ой, Полина. Ой-ой-ой, получай. Ой-ой. Возвращу сейчас тебя. Все. Так, окей. Так, сейчас будем сражаться с такими там соперниками. Я копьёшку возьму. Бери. Так, по одному. На Полину сразу не нападай. О, это для костра берем. Тела берем для костра. Так, быстренько. Ой-ой, меня бьют. Так, ты не иди, я сама пойду. Все, мне хана сейчас. Помогите. Нет, не умирай. Я с тобой. А у тебя есть бандаж? Нету. Ой-ой, надо не умирать. Ой-ой, еще осел этот дурацкий. Ну, прям не сейчас. Оленюшка, отстань. На. Отстань, олень. Я в него свечу. Боже. Я в него свечу. На волка наступил, у меня даже не пустил. Олень в позу. Я сейчас сдохну скоро. Мне надо покушать. Мне тоже. Ой! Понятно. Мне надо покушать. У нас есть еда? Да, есть, конечно, бери быстрее. Я Так. сейчас что-то буду. О, шкура волка. Где? Если что-то моя. Ну, я возьму, короче, отдам торговцу. Где тут торговец? Его нету, так значит не беру. Окей,
Пойдем там, где мы сражались. Пошли. Идем за мной. Я по карте иду. Ой, Всё. там оленюшка стоит. Ничего страшного, берем это, и он... Просто обходим его стороной, чтобы он... Он нас не заметит в любом случае, смотри. Ой. Сейчас Это... Он просто... Убей их, убей! Полина, у меня мало жизней. все, не гонится. Окей. Так, смотри, давай. Где можно сундук? Где ты? Где? Какой сундук? О, У меня аптечка. класс, будешь меня... Полечи меня, пожалуйста, у меня мало жизней. Хотя, не надо. Не надо. Так, окей. О, остался один. Так, давай, быстрее. Все. Я заберу его кожу. Вот так вот. Окей, хорошо. Что тут такое? А что тут надо делать? Что это такое? Тут типа что-то надо оставить? Ну да. Окей. Ладно. Давай что... О, пойдем спасать ребенка. Иди за мной. Пошли спасать ребенка. Только не на волков. Сейчас я его прибью. Не надо. У меня мало жизней. Бей его. Надо костру. Да нет, пойдем ребенка спасать. Нет, сначала пойдем к костру. Ну, После нас это восстанавливается. окей. О, я сундук там вижу. Где? Вот. А я сейчас угодочек пособираю. Сундучок. Так, тут полезные припасы. Так, открываем сундук. Что мне выпадает? О, бандаж, отлично. Ой, Вот, мне тоже бандаж. ну если что, возродим друг друга. Это хорошо, что у нас есть бандажи. Окей, идем. Ты что, сейчас возьму? Я голодна. Окей. Я тоже голод. Сейчас я наберу еды. Так, давай сейчас... я две полезные вещи нашла. Какие? Я тут куча дерева пособирала и дудку сейчас возьму, приручим какого-то животного. И тебе возьму. Полина, иди сюда. Подожди, ты спокойно. Так, Иду где-то. иди сюда. Вот. На нас еще нападают, класс. На нас еще нападают. Пешку. Не вот это. Так, пошли спасать ребенка. Потом сначала надо с этим сразиться. Сейчас я попробую Все, сейчас придут. Так, окей. Сейчас я кое-что сделаю. Я пропускаю сразу. Я сейчас там. Нифига себе у меня... Давай. Так, окей. Так. Все, пришли. Прибиваем. Прибиваю. Все, это и все. Вот еще. Слишком легко как-то. Легче не бывает. У нас уже обновился костер. Вот еще монетки и вот это вот. Все. Так, подожди, мне надо... Что ты построила? Полку. Отлично, спасибо. Так, у меня еще... Давай кровать я сейчас... мне не хватает на кровать. Я сейчас вот так вот поставлю. Вот так вот можно. Окей, сейчас я пойду добывать дерево. Сейчас я сделаю кровать и пойдем... Можно типа ложить вещи и потом тут можно грядку. Пойдем спасать ребенка. Подожди, я сейчас грядочку поставлю. Где
Я револьвер. Окей, пошли. Подожди. Идем за мной, за мной. Направляемся вон туда. Идем. Иду. Пришла лошадь. Лошадь. Вот, все. Где ты? Где ты? Вот, ребенок. Ребенок. А можно я сегодня? А можно я возьму ребенка себе? Просто я никогда его не брала. Револьвером бей. Так, окей. Ой-ой, я сейчас сдохну скоро. Ой-ой, сейчас сдохну. Прибей. Отлично. О, ключ. Дай мне ключ, дай мне. Можно я? Да бери, я просто сундук открыл. О, наконец-то. Смотрите, ребята, какой этот. Ну, у меня бандаж. А меня сейчас что будет? Открою. Сейчас сундучок. Я еще один сундук открою. А у меня какие-то семена. Еще другой ребенок рядом. Другой ребенок. Где? Ага, Аня. Где? А где? О, еще. О, пошли ребенка спасать, еще одного. Подожди. Я сейчас это надо рассказать. О, удочка. Тебе не нужна удочка? Нет. Я возьму, на всякий случай. Пошли спасать. Погнали к костру. И это... О, смотри, сколько еды. Я возьму еду. Окей. Ага. Так, а я сейчас умру от голода. Пошли быстрее к костру иди. Доем. Я куча еды взяла. Поешь ягодок пока что. Я скоро уже тоже кушать захочу. Я уже умираю с голода. А мы торговца не прокачали. Окей, давай есть. Все, я спасла малыша. Все, пошли, пошли спасать. Так. Пошли спасать ребенка. Иди за мной только, я по карте ориентуюсь. А? Сова! Так, тихо! На меня еще нападает. Боже! Меня видит. Сова проснулась. Ты убилась? Я убегаю. Где ты, Полина? Я убегаю, сову. Так, короче, я пошла спасать ребенка. Коня умри. Ну, у тебя есть бандаж. Я сундук на... Где? Иди сюда, быстрее, меня сейчас прибьют. Где? Быстрее, иди сюда. Иду. Иди сюда быстрее. Иду. Что дурацкая сова это? Я сейчас умру. Иду. Все, я умерла. Прекрасно. Иди сюда. Боже. Спасибо. Убегаю. Осторожно, сова. Боже мой. Что творится? Спасибо. Боже мой. Все, день настал.
Спасибо, все. Погнали вместе. Погнали вместе спасать ребенка. Нажми спринт. Тут и меты находят. Пошли. Иди свои бандажи позабирай. Окей. У меня там куча всяких этих. Так, вот здесь рядом аккуратно проходим волков. Меня уже заметил один волк. Прибиваем. Пошли. Сундук там мы открыли уже. Так, здесь будет сложненько, но справимся. Нифига не урона наносят. Нет, не иди. Я возьму еды. Ой-ой. Только не умри. Я возьму еды. Угу. Одно место надо для ребенка оставить. Так, На- одного приберем. Сейчас. Последнего. Аккуратно. Нажимай мимо. О, все. Ключ. А может быть реально? Всё. Можно я возьму ребенка? Да не, я. Да блин. Хочу. Я На, тоже хочу. на, держи, все, на. Всё. О, сундук. Давай. Я открываю сундук. Я тоже. О, револьвер. О, мне сильный фонарик. Я голодна, быстрее, пошли на базу. Пошли. Мы уже двоих детей собрали. Ладно, ребят, всем спасибо за просмотр. Кому понравилось видео, ставьте лайк. Всем спасибо за просмотр. Всем пока. Ждите вторую часть.